Всем привет! В Одессе продолжается зима, на этот раз одесская зима. Где-то недели 3 назад последний снег растаял, и с тех пор держится влажная, сырая, мокрая погода. Идет дождь почти каждый день, появляются туманы, солнце почти не показывается на горизонте. Вот. Температура воздуха колеблется от 0 до плюс 6 градусов. И вот прямо сейчас видно, идет небольшой моросящий дождик, а значит самое время отправляться в прибрежную зону, экспериментировать с кострами в мокром лесу. Дождь усилился, но мы продолжаем снимать. Сегодня я расскажу про несколько способов, как можно в сыром лесу развести костер. Ну и один способ покажу, наиболее экстремальный, самый сложный, самый трудоемкий, но не менее эффективный, чем все остальные. Основная проблема, которая возникает у человека, который хочет развести костер в сыром лесу, это отсутствие сухой растопки. Если есть сухая растопка, будет и хороший костер. То есть, если есть сухая растопка, мы поджигаем, поверх нее кладем сырые тоненькие веточки, поскольку сухих нет. Если нет тонких веточек, берем более толстые и нарезаем их стружкой, ножом. Вот. После этого подкладываем, когда они просохнут и загорятся, более толстые веточки. И так далее, пока у нас не будет достаточное количество углей, чтобы подкидывать уже достаточно толстые сырые ветки, которые будут успевать просыхать и разгораться. То есть у нас получится хороший костер. Но где же взять эту растопку? Если дождь прошел буквально небольшой, до этого стояла сухая погода, то растопку не проблема найти в лесу, например, под елями. Вот если посмотреть на нижние ветки, ну сейчас они сырые, потому что погода долгое время была мокрой, сырой, были туманы. После непродолжительного дождика под елями и другими природными укрытиями можно найти достаточно сухую растопку. То есть под природными укрытиями, что я еще подразумеваю, например, гроты, пещеры, какие-нибудь заваленные стволы больших деревьев, то есть под ними обычно можно найти сухую растопку. Но если дождь шел не один день, а тем более если стояли туманы, сырая погода, то вся эта растопка, скорее всего, уже будет мокрая. В этом случае хорошей растопкой может служить муравейник, лесной муравейник, то есть большие муравейные такие кучи. Да? Мы срываем верхний покров, сверху он мокрый, но уже на глубине там сантиметров 10-15, ну 20 хорошо. Мы уже видим, что там сухие веточки, сухая солома, то есть прекрасный материал для растопки. Если же муравейника нет, мы используем бересту, то есть это прекрасный вариант для растопки. Она горит даже в сыром состоянии, поскольку в ней содержится деготь, который легко загорается и, собственно, поддерживает горение. Ее необходимо протереть и после этого, собственно, поджигать. Она будет гореть, я повторяю, и в сыром состоянии. Еще в плане растопки люди с собой берут зачастую сухой спирт, берут оргстекло, берут свечи, то есть разжигая их и накладывая сверху сырую растопку, она просыхает, разжигается и дальше, собственно, по указанной выше мною схеме. Хорошая растопка — это сосновая кора, особенно если на ней есть, точнее, если только на ней есть смола, поскольку смола не позволяет влаге проникать вовнутрь и хорошо поддерживает горение, то есть позволяет такой коре гореть значительно дольше, чем если бы на ней этой смолы не оказалось. Если же есть в наличии просто смола, вы можете брать эту смолу и, например, смешивать с растопкой с вашей, и она будет просто дольше гореть, соответственно, будет проще развести огонь. Да, забыл сразу сказать, если муравейник вы использовали для растопки, то не забудьте ту ямку, которая образовалась в результате выкапывания этой самой растопки, значит, замуровать тем поверхностным слоем муравейника, который вы изначально сняли. А кору с живых деревьев нежелательно снимать. Если вы берете бересту, берите ее со старых трухлявых деревьев, то есть срезайте. Если же нет старых трухлявых, можете использовать молодые деревья, но не срезать кору, а срывать ту кору, которая начала уже от них отставать. Но это обычно бывает уже на достаточно взрослых деревьях, на молодых такой коры маловато. Но опять же, какие-нибудь ветки обломанные, можете с них сорвать кору, для того, чтобы не вредить растениям. Ну вот, к примеру, береза, да.
Вот она у нас. Вот у нас тут есть такая вот кора. Можно ее обдирать вот таким вот образом. То есть видим, внутри она сухая, снаружи влажная. То есть находим вот такие вот кусочки и понемножечку их обдираем. Дальше чистим от влажной части, от всякой грязи сверху. И получается у нас прекрасная растопка. Вот тут еще кусочек. То есть вот такая вот кора. Как видим, даже мокрая береста может гореть. Ну, это все понятно, то есть такая вот растопка, в принципе, вы ее можете найти. Желательно с земли палки не подбирать, они наверняка будут промокшие. Если вам необходимо будет разжигать костер не один раз, то вы можете взять какую-нибудь растопку сырую, потом подсушить на будущем костре ее и носить с собой в какой-нибудь герметичной упаковке. Ну, это если такая необходимость острая есть, хотя, в принципе, можно обойтись и без этого. Но что делать, когда такой растопки не оказалось под рукой? То есть не нашли мы ее в лесу, например, там все кругом промокло, муравейников нет, березы не растут и так далее. В этом случае поможет тот способ, о котором я сейчас расскажу. Необходимо найти бурелом. Здесь его достаточно много. Либо в лучшем случае это будет сухостой какой-нибудь, который в такую погоду, конечно, будет совсем не сухим, но тем не менее. Смысл этого метода заключается в том, что мы срезаем достаточно толстую ветку, чтобы могли ее расколоть. То есть, если у вас есть топор, это не проблема. Если нет топора, а у меня нет топора, то это необходимо будет сделать ножом, либо клиньями, сделанными ножом из палок, соответственно. Вот, находим бурелом, либо сухостой, срезаем веточку потолще и раскалываем ее на отдельные части, то есть на 4 части. Серединка, скорее всего, с большой вероятностью у такой ветки будет сухая. И вот эту середину мы и выстругиваем на мелкие стружечки, которые нам и будет служить растопкой. А как я говорил, если есть растопка, соответственно, есть костер. Те же самые бревнышки, серединку точнее, их можно употреблять в качестве тонких щепок для начального горения. То есть уже после растопки будете подкладывать мелкие щепки для того, чтобы появилось побольше углей. Так, сейчас я займусь спиливанием ветки, расщеплю и попробую, что у меня получится. Соответственно, все покажу на камеру. Ну, вот такой вот кусок отпилил с помощью своей цепной пилы. Вот, видим, что в серединке, там где светлее, там древесина сухая, там где такая темная, там она влажная. Проверить также сухость древесины можно легко, в принципе, пальцами. Но если пальцы мокрые там или такие чувствительные, то можно проверять губами. То есть прикасаемся. Там, где влажная древесина, там она более холодная. Там, где сухая, там она более, кажется, теплая. То есть почему это происходит? Теплопроводность воды больше, чем воздуха намного. И получается, что древесина, пропитанная влагой, когда вы к ней прикасаетесь, ее поверхностные слои начинают разогреваться. И дальше это тепло уходит на внутренние слои. То есть достаточно быстро передается к внутренним слоям. И поверхностные слои охлаждаются. Тем самым вам кажется, что древесина холодная. А если вы прикасаетесь к сухой древесине, соответственно, верхние слои прогреваются. Медленнее передают тепло к внутренним слоям. Соответственно, они быстро приобретают температуру вашего тела, точнее температуру ваших губ. И вам кажется, что данная древесина более теплая. Сейчас попробую выскоблить отсюда сухие кусочки и сделать из них растопку. Для того, чтобы разжигать костер в мокром лесу, необходимо изначально дождаться, когда закончится дождь. Но если дождь все-таки идет, то необходимо натянуть стенд. Но единственное, что полиэтилен, конечно, не лучший вариант, что он прогорит, если будет костер достаточно высокий. Вот, натяните нормальный брезентовый тент, если у вас есть. Ну а если нет, подождите, когда дождь закончится. Прошло буквально несколько минут, и первая удача. Муравьи зимой. В феврале месяце, да. То есть видно, еле-еле движется. Ну, собственно, трухлявая древесина, но здесь серединка, вот как раз она сухая. Вот как раз они в ней и сидят. Ну ладно, мы их немножечко побеспокоим. Вот что ж поделать-то. Вот такое вот оно внутри.
видим, вот это все дело сырое, а вот у нас сухое. Сейчас будем выскабливать. В общем, расщепили как смогли этот кусок полена. Большая его часть трухлявая, ну понятно, потому что брал я не сухостой, а из бурелома, в общем-то, деревья. Ну и вот теперь стругаем мелкие стружки, сейчас пока достаточно толстые, потом еще сделаем более тонкие, почти как бумага, чтобы они получились. Даже если они где-то будут местами влажные, хотя должны быть сухие, вот, они все равно быстро разгорятся. Получилась вот такая вот стружка, нагребаем самые тоненькие веточки, ну веточки, самую тонкую стружку в кучку и поджигаем ее. Если вы разводите огонь на траве, там где-то еще, то необходимо подстелить, сделать подложку из палок, то есть положить параллельно палки для того, чтобы, собственно, влага, которая находится в почве, не тушила ваш костер. Это пойдет. Чуть тлеет, Макс. Ну, еще сейчас. Ой, блин, тушится. Блин, сейчас я на английский приду. Ох, тяжело. Вот оно горит понемножку. Ну, в общем, вот так вот небольшой костер. Понемногу добавляем туда вот такие вот щепочки тоненькие. И хорошо. Вон Миша тут старается вовсю. Да, аккуратненько добавляем щепочки и разогреваем огонь. Вот видим, вот эти вот веточки, они изначально были вообще мокрые. Вот специально ради интереса положил их туда. Уже горят, то есть уже просохли, уже горят. Вот так понемногу, собственно, и получается большой костер. Ну, для этого, конечно, необходимо запустить большим количеством маленьких веточек, и желательно их еще, ну вот, нарубить. Вон Миша занимается этим. Большой костер мы здесь разводить не будем, потому что это черта города, и не хотим проблем с милицией. Выбирайтесь в лес, экспериментируйте, пробуйте разжигать огонь во время дождя. Времени погоды. Да. Вот. Ну, а я желаю вам удачи, всегда хорошей погоды, всегда, чтобы у вас все получалось, ваши эксперименты. Ну и до скорых встреч. Пока-пока. Будьте с Максимом на канале, ставьте лайк Макса на канале. Да. Да. Наконец-то мы согрелись. Да.